Ну таке. Хорошо, Що ти наші не знаєш, це обман ожидання. Ну, давайте запишем одиннадцять Тринадцать ноль один ноль пять тринадцать. Я ему не дам Ман. Прошу ты. Я ему мясо купила. А жопе. Да, а он не закопал. Батько два две откупал. у наших. А ну ему надо давать готовые. Ну, а. вареные кисть. 11, одиннадцать, конец, напишем, конец выступления. Остап, э, делаю разбор на шутки из юмористического шоу, учусь юморить и разбираю, чего определенные шутки смешные. Если интересно, три крапки тут, а там есть Twitch. Не в шапке профиля, это тоже ссылка на Twitch. Або просто возник Дима, тот самый ник, который у меня на YouTube, тот самый и на Twitch. Кому интересно, заходите на Twitch и дивиться все записи, все трансляции, которые я веду на, на Twitch, они есть в записи, то есть они не пропадут с Twitch, и вы можете их подивиться в любой момент. То есть вот зараз дивитесь тут, потом, если там закончится, идете на Twitch и передивляетесь, что мы дивились. Да, вот там. Мне все же кажется, у нас я дивился только что две команды, пацаны и Спикел, и мне кажется, все же пацаны выступили намного лучше. Спикел был очень слабый. Причем первые команды выступали очень сильно по сравнению с этими командами. Первые, допустим, там Киргизы вообще 6 творил. Ну, то есть настолько сильные, сразу видно очень сильные команды. Спасибо, Стаб, за поддержку. Я согласен. Материал очень слабый. Команда спикер отвратительно выступила. Кому интересно, что я за год влюсь на Твиче. Тот же самый ник возник, Дима, шап, в шапке профиля ссылка. Ссылка вот тут, три крапки описа, тоже есть. Ну, вы понял, находите За спикл? Ну, они ужасно выступил. Я в шоке, чего, какого хера он прослал за спикл, пацаны выступили лучше. Спикел, я ж пишу шутки, количество шуток, разборы. Ну, говно, если честно, ну сценка про это до про поезд. Я ее даже не записывал. Она настолько ужасна была, что ну, там ни одной шутки просто не было. Я в это вот этого в шоке. Ну ч, хочу. Хочу переслухать этот момент. Обман ожидания. Хорош. Сказав Артем Калайджан Чогостап, що иногда надо говорить по-чесному, не смотря на то, что люди. Обижается, обижаются. А потом тоби все це снится. Остап, жду ответа, чего тебе так долго не было? Может, был на смене, на работе? Не дай бог заболел, конечно, это будет вообще печалька. Ох ты, Остап, выздоравливай, не болей, дорогенький. Чего? Ну елки палки я вообще против такого голосования. Я сидел, писал, мне больше понравилось выступление группы, пацаны. Спикал вообще херово выступил, но тем не менее их что-то ужас Ужасы А чем захвалила стат? Напиши, пожалуйста. елки упустил. Я еще четкий успеваю крутить. Thank а you. Чего они вылетают? А? Это неправильно. Ясно, став, вы дуже. Итак, смотрим, что у нас туда. Тут 4, тут 5. Тут 5 и тут 4. люди, на тему все. Заканчиваю я трансляцию на всех девайсах и на Твиче, и на Ютубе. Приходите на следующие просмотры юмористический шоу, разбор юмора, ну и так далее. Кто на Ютубе, не пропускайте мои ролики, это тоже очень важно. Я зараз монтирую еще один длинный ролик, наверное, выложу на канал. Ну, в общем, спасибо всем, кто тут был. Всем пока. Так, тут останавливаем, тут тоже. 我那。Oh,